Добрый день, дорогие друзья! С вами Велина Яромир, и сегодня мы продолжаем тему, которую начали в прошлом выпуске. Это лечение кашля народными средствами. И начать я хотела, пожалуй, с солодки. В народе она известна как лакрица. Наши бабушки много лет назад использовали активно лакрицу в кулинарии. Они заквашивали с ее помощью яблоки. На сегодняшний день в аптеках вы можете найти огромное количество лекарственных форм, которые содержат в себе солодку. Различные таблетки, фиточаи, сиропы, в состав которых входит не только солодка иногда, а входят еще другие лечебные травы. Солодка усиливает секреторную функцию слизистых дыхательных путей, то есть способствует увеличению мокроты и активному ее отхождению. Также обладает противовоспалительным действием и снимает приступы кашля. А еще люблю очень солодку за то, что она способствует выработке собственного интерферона, то есть укрепляет наш иммунитет. Учитывая все эти вышеперечисленные свойства, вы можете активно применять солодку для лечения сухого кашля, как при бронхите, при пневмонии, при трахеите. Кроме того, отвар из корня солодки очень хорошо помогает восстановить голос, если вы его потеряли. Вообще, корень солодки главным образом используется при наличии трудно отделяемого густого секрета. Для того, чтобы приготовить отвар из корней солодки, возьмите 1 столовую ложку измельченных корней солодки, залейте ее стаканом кипяченой охлажденной воды, поставьте на водяную баню, в течение 15 минут нагревайте на водяной бане. После данной процедуры раствор необходимо охладить при комнатной температуре в течение 15-20 минут, процедить и отжать сырье. Полученный объем отвара необходимо довести до 200 мл охлажденной кипяченой водой. Принимать отвар корня солодки можно как взрослым, так и детям, начиная с 1 года. Солодка имеет очень приятный вкус, и дети будут пить ее с удовольствием. Если вашему ребенку от года до 3 лет, то давать ему такой отвар необходимо по 1 чайной ложке 3 раза в день. Детям с 3 до 5 лет необходимо давать отвар в дозировке 1 десертная ложка 3 раза в день. С 5 до 12 лет детям дают по 1 десертной ложке, но уже 4 раза в день. И с 12 лет, а также взрослым, отвар корня солодки можно принимать по 1 столовой ложке 4 раза в день. Курс лечения составляет от 2 до 3 недель. Ну, как и для всех любых лекарственных средств, так и для лекарственных растений существуют определенные противопоказания для применения. Вот, в частности, для корня солодки противопоказанием для применения является беременность, период лактации, то есть когда женщина кормит грудью. Также нельзя применять отвар из корня солодки больным с сердечной недостаточностью, людям, у которых нарушена работа печени и почек. И помните, пожалуйста, что солодка способствует выведению калия из организма, поэтому солодку нельзя применять, совмещать с приемом диуретических средств. Отвар из корня солодки также не рекомендуется принимать больным, страдающим гипертонией. Одним из моих любимых лекарственных растений, которые применяются для лечения мокрого кашля, является девисил, или известный в народе еще как оман. Девисил очень любили древние славяне. Они считали, что корень девисила обладает 9 сверхъестественными силами и излечивает от множества заболеваний. Тибетские целители тоже почитали очень корень девисила, и они считают, что девисил излечивает от 99 заболеваний. Благодаря наличию слизистых веществ корень девисила обладает мощным отхаркивающим действием, то есть способствует отхождению мокроты. Кроме того, он обладает противовоспалительным и антимикробным действием. Приготавливается отвар из корня девисила точно так, как из корня солодки. Применять отвар из корня девисила можно, начиная уже с 3-летнего возраста. Детям 3 до 7 лет необходимо давать по 1 столовой ложке 3 раза в день за час до еды.
Детям с 7 до 12 лет необходимо давать по 2 столовые ложки уже. С 12 до 14 лет мы даем детям по 1/3 стакана отвара. И начиная с 14-летнего возраста детям можно уже давать, как и взрослым, дозировку по половине стакана 3 раза в день за час до еды. Противопоказанием к применению корня Девисила является беременность, период лактации, тяжелые заболевания почек и сердца. Кроме того, хочу напомнить вам, что любые отвары и настой необходимо применять свежеприготовленными и обязательно в теплом виде. Следующее растение, о котором обязательно следует упомянуть, это первоцвет весенний, известный еще в народе как примула. Для лечения кашля используют в качестве сырья корень примулы. Он очень хорошо разжижает мокроту и способствует ее отхождению. Поэтому очень активно применяется для лечения кашля при таких заболеваниях, как бронхопневмония, бронхит, трахеит. Готовится отвар из корней примулы точно так, как и предыдущие два, ничего нового. Применяется такой отвар, начиная уже у детей с 4-летнего возраста. Применять его необходимо по 1-2 десертные ложки 3-4 раза в день. Вот детям, начиная с 4 до 10 лет, дают именно по такой дозировке. Начиная с 10-летнего возраста, как и взрослым, можно уже применять по 1-2 столовые ложки 3-4 раза в день. Противопоказанием к применению отвара или настоя из корней примулы является беременность, потому что примула может провоцировать выкидыш. Вот. И, безусловно, является также противопоказанием язвенная болезнь желудка и двенадцатиперстной кишки. Если вы заметили, что у вас или у ваших близких кашель превратился в лающий, то есть вы чувствуете, что где-то глубоко есть мокрота, но она не отходит, то есть вязкость ее достаточно большая, то в этом случае вам поможет плющ. Для лечения кашля используются листья плюща. Они обладают муколитическим, отхаркивающим и бронхоспастическим действием. Настой из листьев плюща очень хорошо разжижает мокроту и способствует ее отхождению. Для приготовления отвара из листьев плюща необходимо взять 1 чайную ложку плюща, залить его прохладной кипяченой водой, поставить на водяную баню и кипятить в течение 15 минут. После чего этот отвар необходимо охладить при комнатной температуре в течение 15-20 минут, затем процедить и отжать. В полученный отвар необходимо добавить 1 столовую ложку меда и 1 столовую ложку лимонного сока. Принимать такой отвар можно детям, начиная с 12-летнего возраста, по 1 столовой ложке 3 раза в день после еды. Кроме того, хочу заметить, что до 12 лет детям желательно воздержаться от приема данного отвара. Если ваш ребенок имеет лающий кашель, вы можете пойти в аптеку и купить уже готовую продукцию, лекарственные формы на основе экстракта плюща. Это может быть всякие сиропы, капли, такие как Гиделикс, Пикталван, жидкий экстракт плюща, либо же гербион плюща. Противопоказанием к применению отвара плюща является беременность, период лактации. Среди растений, которые активно применяются как для лечения мокрого кашля, так и сухого, очень часто предпочтение отдается листьям мати-мачехи и траве душицы. Оба эти растения обладают очень явно выраженным противовоспалительным и отхаркивающим действием. Но давайте рассмотрим эти растения в отдельности. По своей противовоспалительной активности листья мати-мачехи не уступают известному нестероидному противовоспалительному средству, такому как индометацин. Кроме того, листья мати-мачехи обладают явно выраженным антиэксудативным действием, то есть они убирают отек слизистых верхних дыхательных путей, а также смягчают кашель. Отвар из листьев мати-мачехи готовится так же просто, как и предыдущие. Только для приготовления отвара берется 1 чайная ложка на стакан кипяченой охлажденной воды.
Все это кипятится в течение 15 минут на водяной бане, после чего полученному отвару мы даем время порядка 20-30 минут для того, чтобы охладиться при комнатной температуре. Затем процеживаем полученный отвар и отжимаем. Добавляем кипяченую прохладную воду до 200 мл. Полученный отвар можно принимать детям, начиная с 3-летнего возраста. И принимать его нужно за час до еды. Начиная с 3-летнего возраста до 7 лет детям дается по 1 столовой ложке 2 раза в день. С 7 до 12 лет дают по 1 столовой ложке 3 раза в день. С 12 до 14 лет дают по 2 столовые ложки 2 раза в день. И с 14-летнего возраста уже можно давать взрослую дозировку, то есть это 2 столовые ложки 3 раза в день. Противопоказанием для применения листьев мочи является беременность и период лактации. Вы наверняка используете траву душицы в кулинарии для приготовления различных блюд, но даже об этом и не догадываетесь, потому что в кулинарии трава душицы известна как специя под названием орегано. В народе очень часто траву душицы еще называют материнкой, потому что помимо противовоспалительного, отхаркивающего и антисептического действия, материнка усиливает сокращение оматки и также способствует регулированию менструального цикла. Для приготовления отвара необходимо брать 2 столовые ложки измельченного сырья. Все это залить 1 стаканом кипяченой прохладной водой, поставить на водяную баню и кипятить в течение 15 минут. По истечении времени необходимо охладить полученный отвар в течение 15-30 минут при комнатной температуре, процедить отвар, отжать сырье и полученный объем довести до 200 мл кипяченой прохладной водой. Хочу отметить, что такой отвар можно давать детям уже начиная с 2-летнего возраста. С 2 до 3 лет мы даем детям по 1 чайной ложке 3 раза в сутки за 15-20 минут до еды. С 3 до 5 лет мы даем детям по 1 десертной ложке. Если вашему ребенку 5-7 лет, ему можно давать по 1 столовой ложке 3 раза в день за 15-20 минут до еды. Детям в возрасте от 7 до 12 лет мы даем по 2 столовые ложки. С 12 до 14 лет необходимо давать 1/4 стакана полученного отвара 3 раза в сутки за 15-20 минут до еды. И начиная с 14-летнего возраста детям уже можно давать взрослую дозировку 1/3 стакана 3 раза в сутки за 15-20 минут до еды. Что касается противопоказаний для приема отвара из травы душицы, таковыми является беременность, период лактации и также нельзя применять отвар людям, у которых повышенная секреторная активность желудочно-кишечного тракта. Дорогие друзья, я уверена, многие из вас придерживаются лечения народными методами, которые не ограничиваются только применением лекарственных растений. Мы будем очень рады, если вы в своих комментариях поделитесь с нами своими методами лечения. Еще хочу вам сказать огромное спасибо за то, что смотрите наши видео, подписывайтесь на наш канал и ставите лайки. Благодарю вас. С вами была Велина Яромир. Всего доброго. И помните, ваше здоровье в ваших руках.